Смотрите сегодня в будильнике. Антон Пальчиков проверит, доверяют ли липчане новости о том, что одна девушка заказала через интернет живую кошку. И ту, кстати говоря, доставили в целости и сохранности. То есть верите мне, да, на 100%? Я верю. В рубрике «Неизвестное об известном» Любовь Кобзева и Галина Кузнецова расскажут о самом необычном товаре, который можно приобрести в сети интернет. Держатель выполнен в виде забавной фигурки оленя с ветвистыми рогами и в деловом костюме с галстуком. И, наконец, в рубрике «Сам себе экскурсовод» Елена Борисенко расскажет об очередном интересном месте нашего города. Смотрите это и многое другое сегодня в будильнике.